Приветики, и сегодня я скажу, как нарисовать пони. Так, короче, сначала рисуем вот такую вот головку. Должна быть круглая, по крайней мере. И, короче, рисуем потом нос. То есть, вы поняли, да? Потом рисуем аккуратно такие большие уши. И вот такие вот. Все можно такие нарисовать, так что не важно. Сейчас приблизим чуть-чуть. Вот так вот. И, короче, рисуем сейчас губы. Волосы. Челка. Челка. И волосы. Волосы любые можно. Теперь надо нарисовать глаза. Щечки. Так. Быстренько рисую. Быстренько рисуем вот так вот тело. Я вам рассказала только, как нарисовать. Только так вот. Руки. Соответственно, должно быть как ноги. Сейчас. Вот так вот. Сами вы можете разукрасить как хотите. Но вот это очень надо, да. Вот все. Получилась вот такая вот поняшечка. Ну ладно. Всем пока-пока и ждите новых роликов.